А как вы чихаете и знаете ли вы, как правильно нужно чихать? Конечно, кричать вокруг и предупреждать всех: внимание, я сейчас буду чихать, никто так делать не будет. В момент чихания повышается довольно-таки высоко внутричерепное давление, что очень важно знать именно технику чихания. Скорость потока слюны, биологической жидкости, которая может у нас во время чихания выходить, может достигать до 120 км в час. Чихать нужно всегда в полную силу и в полную меру, как вам хочется. Нельзя закрывать нос, нельзя как-то сдерживать этот процесс. Должно происходить естественно, как бы это ни выглядело в обществе. Но нельзя никогда чихать в себя. Объясню почему. Будьте здоровы! Спасибо.